И мы идем к вам. И чуть-чуть тантру. Ну, делитесь Чем? Впечатлениями? впечатлениями. Это было прекрасно. Это, в общем, костер переместился в дом, чему я очень рада. Попала я сюда только год спустя, после того, как этот дом родился. Вот. И на самом деле я в большом восторге от того, что здесь происходит. Вот. Точно такая же атмосфера, которая создавалась Лерой и Игорем в течение нескольких лет, она продолжает сохраняться и становиться все более вкусной, теплой и радостной. Вот. Ну, тренинги и мастер-классы всегда неповторимые. Столько впечатлений, мыслей в голове, что, не знаю, мне кажется, на осознание как раз-таки хватит времени до следующего камина, скажем так. Вот. Ну, большая благодарность, конечно, создателям, всем участникам, кто делает свой вклад в развитие этого дома. Еще увидимся много-много раз. Спасибо. Да, это так. Ну, в общем-то, присоединяюсь к сказанному, добавить-то особо нечего. Ты уже, Ксюша, сказала, все так и есть. Пространство действительно здоровское. Программа построена очень интересно. Она интенсивна, может быть, где-то местами и тяжеловато, но это полезно для того, чтобы не было времени, опять-таки, натянуть на себя некие социальные рамки, которые привыкли на себя натягивать. А тут как бы из практики в практику и уже просто не до рамок. И таким образом, в принципе, это пространство способствует большему раскрытию, наверное, да, и, соответственно, большим трансформациям, изменениям сознания. Вы же здесь познакомились? Мы здесь познакомились, когда у нас была тантра в темноте, когда я снял повязку, я увидел Ксюшу. Да, мы сейчас обсуждаем, да. Открытие инсайта после этого тренинга, скажем так. Да, что мы со всем этим будем делать? Отлично. Ну, успехов вам, находок в этом исследовании.